Приветствую любителей мини-домов! Наконец я могу делать вступление для своих видеороликов уже внутри дома, а не где-то на улице на морозе. Сегодня ролик будет на тему установки печи, дымохода, небольшие тесты, а в конце видеообзор печки, которую я поставил в свой домик. Так что приятного просмотра, ну и погнали! Перед монтажом печки я решил сделать подсветку, которая будет располагаться за теплоотражающим экраном. Это обычная LED-лента, она клейкая, но дополнительно я крепил ее скобами. Теплоотражающий экран делал из нержавейки. В основном использует минерит, но он очень тяжелый, а не забываем, что у меня дом на колесах. Поэтому выбрал нержавейку чисто из-за ее веса. Зазор между стеной и нержавейкой сделал 2 сантиметра. Далее в потолке вырезаю проходной узел. Здесь будет проходить дымоход. Его надо будет наполнить каким-нибудь негорючим материалом, но об этом чуть позже. А сейчас вы можете посмотреть на то, как сложно удалять напыляемый утеплитель. Я до сих пор уверен, что это лучшее решение для Tiny House, особенно если он у вас на колесах. Далее подрезаю фанеру. Попробовал разными инструментами, но болгаркой у меня получилось ровнее всего. Далее ножницами по металлу вырезаю отверстие в клик-фальце. На самом деле из-за того, что у меня угол наклона крыши очень большой, приходилось еще не один раз подравнивать это отверстие, чтобы в будущем встала ровно дымоходная труба. Ветрозащиту в данном случае приклеивать надо к металлу, чтобы конденсат, который стекает сверху, огибал проходное отверстие. Начинаю собирать дымоход и фиксирую его на вот этот герметик. Может кому пригодится. Герметик, кстати, не жалею. Дальше после шибера идет обычная металлическая толстая труба. Она будет также нагреваться, как и сама печь, и будет отдавать тепло. Поэтому у меня такой высокий теплоотводящий экран. Дальше после этой трубы идет переходник на сэндвич трубу. Переходник состоит из 2 частей и крепится хомутами. Помните, я чуть ранее говорил про то, что не один раз пришлось подрезать клик-фальц, чтобы ровно выставить дымоход? Вот по итогу такая дырка получилась. Пространство в проходном узле я решил заполнить керамическим одеялом. Это, наверное, самый жаропрочный материал, который я знаю. И сейчас проведем тест.
В общем, я взял этот материал в руку, сложил его в 2 раза и начал греть горелкой. Грел я целую минуту. Скорость на видео увеличена в 4 раза. Мало того, что я не почувствовал жар, так еще и с материалом вообще ничего не произошло. Поэтому в этом узле как можно больше пространства заполняю этим одеялом. Закрываю проходной узел специальным добором из 2 половинок. Но его мне не хватило и пришлось придумывать какой-то еще маленький доборчик. Его я сделал и покрасил в цвет. Ну что, перебираюсь на крышу и для начала убираю немного вот эту большую дыру, которую я там навырезал. Я делаю самостоятельно, поэтому, ну, конечно, ошибки бывают. Потом все это герметизирую и одеваю Master Flash. Кстати, герметик красный, высокотемпературный. Но то, что он красный, я об этом, конечно, не подумал. То, что у меня вся крыша черная, а герметик будет красный. Но зато его лучше видно, где что загерметил. Если что, потом летом покрашу или что-то придумаю. В общем, герметизирую Master Flash по всему контуру, и герметика лучше не жалеть. Так как на улице холодно, с феном хоть как-то пытаюсь выровнять эту всю поверхность. Ну что, теперь мини-обзор печки. Почему я ее именно выбрал? Потому что мне нужна была как можно легче печка. Данная печка весит всего 37 килограмм. Ну и во-вторых, по габаритам, чтобы небольшая была. Ну и она, соответственно, не такая уж и большая. Ценовая категория у нее дешевая, она стоит 16 тысяч всего. Вот, ну и, соответственно, качество. А, еще мне очень важна была вот смотровая вот эта вот окошечко. Так, что можно рассказать? Сделана она, конечно, очень похабно, наверное, потому что она стоит недорого. Вот даже для примера, вот тут все болтается. Сейчас. Ручка тоже болтается. Если очень много дыма внутри, может дым вот из этих вот мест выходить. Вот. Она сделана из металла, он достаточно тонкий, то есть прогорит быстро. Ну, соответственно, цена и вес. А внутри кирпич, это, наверное, шамотный кирпич, не знаю, как он там называется. Соответственно, это зольник, но и тут нету никаких там догораний, вообще ничего. Тут сверху там, чтобы огонь не попадал, вот варена пластиночка. Ну и, соответственно, в принципе, больше ничего нету. Есть, соответственно, вот эта штучка для поступления воздуха. Я заметил, что в открытом состоянии, что в закрытом абсолютно одинаково воздух туда попадает. То есть она даже не работает. Вот. Нижняя часть вот это мне очень нравится под дрова. Очень, кстати, классно смотрится. Потом, что еще у нее есть? Есть шибер. Ну, хотя бы плюс. Но он там кривой весь, косой. Но хотя бы хоть какой-то есть. Так, теперь к плюсам и к минусам. Соответственно, плюс. Она получается как буржуйка, очень тонкая. И ты, когда закидываешь первую топку дров, моментально нагревается. Она... Труба, кстати, если бы не эта труба, то от нее бы не было, наверное, столько тепла.
потому что от трубы, мне кажется, даже больше тепло идет, чем от самой печки. Вот, моментально нагревается, моментально в помещении становится тепло. Вот, ну и соответственно быстро остывает, то есть она в себе не набирает из-за того, что тонкий металл. Кстати, вот о том, как сделано, что я говорю, какие-то саморезы. В общем, сделана она так довольно похабно, ну и соответственно у нее цена не очень высокая. Вот, ее можно использовать не как основное отопление, а как дополнительное, в принципе, как я и собираюсь. У меня основное отопление — это теплый пол. Вот, а ее как по приколу, как дополнительное отопление можно делать, поджигать. Еще забыл вам рассказать про один существенный минус у этой печки. У вот этой вот верхней панели. Она, соответственно, сделана тоже из тонкого металла, и когда уже вторая топка и сильно печь нагревается, то ее вот так вот выгинает. Ну, с этим ничего не поделать. Вот это следы герметика я уже мыл, не очень помогло, еще, наверное, как-то надо будет потереть, убрать для красоты. И еще хотел сказать про вот эти вот теплоотводящие панели. Она как бы тоненькая, но сильно не нагревается. То есть, когда печь очень горячая и уже все растоплено, то дотрагиваться до них можно. А они горячие, но не обжигаешься. То есть, их здесь для моего дома вполне хватает. Вот, ну что, погнали тестить. Ну что, начнем наш тест замера температур. Сейчас в помещении плюс 17, на улице где-то минус 1. Соответственно, постараюсь не выходить, чтобы тепло не выпускать. И закину первую стопку дров. Пока горят дрова, а они у меня достаточно сырые и гореть будут долго, хочу рассказать вам про дымоход. Дымоход — это основная часть трат. Обошелся он мне в 30 тысяч, хотя там всего 2,5 метра труб. Но основная цена не за трубы, а за всевозможные переходнички, хомуты, оголовки. Если бы я брал дымоход из необычной нержавейки, то обошелся бы он мне на 10 тысяч дешевле. Вообще я заметил, что если брать какой-то черный матовый цвет, то всегда почему-то любой материал становится дороже. Ну а тем временем первая охапка дров сгорела, и температура поднялась всего на 4 градуса. Горела она 1,5 часа. Поэтому сразу же закидываю вторую охапку и закидываю ее совсем по максимуму, ну прям до краев. Горела вторая охапка тоже в районе 1,5 часов. Посмотрите, как раскалился металл в районе шибера. Температура в помещении поднялась до 29 градусов и стало уж прям совсем жарко. Внимательный зритель увидел у меня на печи вот такой вот вентилятор. Эту идею я посмотрел у западных любителей Tiny House. Этот вентилятор работает без батареек и электричества. По каким-то неведомым мне законам физики и химии он начинает работать от тепла. Его просто ставишь на горячую поверхность, и он начинает крутиться. Тем самым тепло не заставится в одном месте, а раздувается по домику. Но честно вам скажу, эффект от него не очень сильный, уж очень медленно он крутится. Прошло 7 часов с тех пор, как я закинул первую топку. Всего их, как бы, напоминаю, было 2. Каждая горела примерно по 1,5 часа. Вот, сейчас уже 24 градуса, температура чуть-чуть упала, но все равно комфортно и хорошо. Наверное, все-таки эта печка своих денег стоит, потому что следующая цена — это уже 1030 примерно за печку. Ну и, соответственно, вес. Они все тяжелые, а вообще, которую я хотел печку, которая там со всякими хорошими функциями, которая умеет там дожигать какие-то газы и которая чугунная, крепкая, она вообще 100 килограмм весит, 90-100 килограмм. То есть для дома на колесах это не пойдет. В принципе, то, что я взял, наверное, самое подходящее. Вот. Ну, единственное, что она, да, долго не держит тепло. Ну, буду с этим мириться. Вот. Ну, надеюсь, я все рассказал. Если что непонятно, напишите в комментариях. Надеюсь на вашу поддержку.
Вот, спасибо огромное, что смотрели это видео. Дальше, наверное, пойду делать кухню. Все, всем удачи, всем пока.